когда ты видел это в одном пространстве, потом бац в другом, ну реально нет слов, честно скажу, очень круто. Я советую всем, потому что если вы не придете сюда, не попадете сюда, то вы потеряете очень многое в жизни. Всякие есть учебы, коучинги, сейчас очень модно все это, понимаешь, трансляции, вебинары, семинары, психологи, социологи, психотерапевты. Ребят, не пожалейте совсем чуть-чуть, чтобы прийти сюда и насладиться, потому что это, я знаю, что это такое.